Всем привет, друзья! Сегодня мы рассматриваем круиз-контроль на примере BR40. Мы ответим на вопросы, зачем он нужен, как он работает, какие у него плюсы и минусы. И в конце, с вашей помощью, мы решаем, нужен ли вообще нам круиз-контроль на скутерах Skyboard. Сегодня у меня в гостях BR40. Поехали! Сегодня я не зря выбрал такое место. Эта дорога упирается в тупик. Там впереди копают туннель через гору, и поэтому по этой дороге, кроме как строителей, никто не ездит. Поэтому здесь, в принципе, очень мало машин, и, может быть, раз в полчаса проезжает какая-то. Поэтому мне никто не помешает. Мы можем здесь накататься в свое удовольствие. И вообще я буду часто теперь использовать это место, хоть оно и находится в 20 километрах от города. Благо у скайборда батарейки довольно внушительные, которые позволяют вам уехать далеко за город. Я уже рассказывал про круиз-контроль, когда обозревал эту модель BR40. Но дело в том, что я не все рассказал, я пробежался по этому очень бегло, и поэтому я решил, что этот канал электроскутеры Skyboard заслуживает того, чтобы выделить отдельное видео под круиз-контроль. Поэтому давайте сначала рассмотрим, как же работает круиз-контроль вообще в принципе, с его управлением. Как это все работает? Ну, допустим, вы едете на второй скорости и хотите держать скорость 45 км в час. Вы поворачиваете ручку, пока скутер не будет ехать 45 км в час, не больше. Поэтому вы находите этот момент, держите ручку на этой паре 6 секунд, и после 6 секунд контроллер схватывает эту скорость. Вы можете отпустить газ, и скутер просто будет держать эту скорость. Тремя путями вы можете сбросить эту скорость. Либо надавить на ручку акселератора, либо надавить на тормоз левый, либо на тормоз правый. То есть сброс скорости зависит не от того, насколько сильно вы тормозите, а от того, прикоснулись ли вы к ручке тормозов или газ повернули. Так, и не снял для вас один момент. Вот сейчас будете смотреть вот сюда. Когда включается контроллер, там появляется значок спидометра. Ну, такая кругляшок со стрелочкой. Вот смотрите. Сейчас ничего не происходит, потому что я не взял скорость. Вот сейчас ждем. 1, 2, 3, 4. И видите, появился там, вот он, вот здесь вот указатель, что скорость взята. То есть по нему вы можете ориентироваться отлично, когда скорость взялась, а когда она не взялась. То есть, чтобы не считать каждый раз 6 секунд. Конечно, в процессе вы это будете делать на чувстве, но на первое время вот такой указатель — это отличный помощник для того, чтобы взять нужную скорость. Итак, первый тест — это тест минимальной скорости. Давайте посмотрим, какую минимальную скорость может держать наш круиз-контроль. И заодно вы увидите, как я вообще его включаю, как он работает. Мы запускаем скутер, включаем первую скорость. Вот она здесь написана, первая скорость. И поехали. Итак, мы берем самую маленькую скорость, которую может взять наш мотор. Вот я ее держу. А теперь отпускаю, и мы едем. Вы посмотрите, 1 км в час. Мы сейчас не катимся с горки. Он сам едет. Я могу встать, и все. Вот так. Опачки. Вот так вот. Всегда хотел так сделать. Знаете, вот эти мемчики были, когда машина едет, и человек выходит, танцует и садится обратно. Теперь мы можем сделать то же самое. It's Friday then, it's Saturday, Sunday, what? It's Friday then, it's Saturday, Sunday, what? It's Friday again, it's Saturday, Вот такие вещи можно творить на трехколесных скутерах Skyboard с круиз-контролем. И это, я думаю, плюсик в карму Инстаграма или ТикТока. Ну что, я сейчас установил новый рекорд
у скайборда минимальная скорость 1 км в час, которую может держать круиз-контроль. Если в этом видео наши подписчики решат, что круиз-контроль нам нужен на всех скутерах, то мы будем устанавливать, и вы тогда сможете сами потягаться, кто сможет ехать медленнее. И это будет довольно забавно. Почему бы не устроить такой челлендж? Ну а пока что мы двигаемся дальше и сейчас посмотрим максимальную скорость, как держит круиз-контроль максимальную скорость. А максимальная скорость на BR40 это 56 км в час. Давайте заценим этот момент. Сейчас я смотрю, нету ли каких-нибудь рывков. Потому что при максимальной скорости бывает такое, что могут быть рывки какие-то, тормоза и так далее. Сейчас мы это проверяем. Ну, собственно, я могу ехать спокойно без рук, даже никаких рывков не почувствовал, все отлично. Вот, соответственно, с другими скоростями, более средними, я ехал сюда, тоже было все в порядке, поэтому никаких рывков, ничего, никаких глюков с тормозами и так далее. Давайте двигаться к следующему тесту. Кстати, самый жесткий тест будет дальше, в конце этого видео. А сейчас мне пришла мысль в голову, а работает ли круиз-контроль на заднем ходе? Я, честно говоря, не знаю, для чего это может пригодиться. Скорее всего, это вообще не нужно. Но давайте я просто проверю на себе. Итак, мы едем назад. Быстро я это делать не буду, потому что это небезопасно. Вдруг сзади что-нибудь выскочит. А вот 4 км в час мы попробуем выдержать. Держим, держим, держим. И пока что не работает. Давайте еще разок. 5, 4, 3, 2, 1. И мы останавливаемся, потому что на заднем ходу не работает круиз-контроль. А сейчас мы будем искать подъем, крутой подъем, чтобы посмотреть, как контроллер сможет выдержать очень крутой подъем с очень маленькой скоростью. Вы сейчас только посмотрите на этот подъем. Я нашел какую-то заброшенную ферму на горе, и к ней ведет такой небольшой подъем. Ну как небольшой? Угол наклона большой, насыпь здесь какая-то непонятная, камни, короче, не асфальт, с которым должны хорошо справиться наши колеса оффроуд, которые стоят на BR40, о которых я вам рассказывал в нашем обзоре. И вот такой подъем метров 30 в длину, но градусов 40 в наклоне вверх. Давайте наконец-то посмотрим. Сейчас 40 градусов на улице, но по факту на асфальте гораздо больше. Я просто плавлюсь, у меня язык заплетается. И давайте быстрее с этим разберемся. Фронт. Давайте на первой скорости. И держим. Схватился круиз-контроль. Схватился. И мы едем сейчас на круиз-контроле. Я отпустил газ. Отпустил газ. И мы спокойно поднимаемся 6 км в час. 6 км в час. И это очень круто. Как видите, проблем с этим вообще нету никаких. Нагрузку круиз-контроль не чувствует. Ну и давайте последнее испытание. Посмотрим, как он спускается. Ведь я поеду также медленно, но со спуском. 1, 2, 3, 4, 5. Ага. При спуске не получается сделать круиз-контроль, потому что скутер набирает. При спуске круиз-контроль у меня не получилось включить, что очевидно на самом деле. Ну а мы с вами делаем выводы. Что сегодня я увидел, что выяснил за этот день? Ну, во-первых, самое очевидное. Минимальная скорость, которую держит круиз-контроль, это 1 км в час. Максимальная скорость, это, собственно, максимальная скутера. Но я вам сказал, что максимальная этого скутера
56 км в час. Это официальные данные, это официально то, что я тестировал на обычной дороге, не идеально ровной, не идеально кривой, просто обычное значение 56-58 км в час он едет. Дальше по поводу круиз-контроля. Из минусов плюсов, что хочется сказать. Из плюсов, он хорошо держит в гору, то есть ты выставил скорость, и он эту скорость будет держать даже вот при таком подъеме, на котором я был, даже при неровной дороге, он будет там скользить, выбивать камни из-под колес, но он будет ехать с этой скоростью, и это не может не радовать. Но для чего-то это определенно пригодится, поэтому ставим плюсик. С горки же он не смог держать, но он даже не включился. И в принципе я не знаю, зачем ему включаться с горки, если вы все равно должны тормозами регулировать скорость. Короче, в этом случае не получится регулировать все контроллером. Будете все равно тормозить при спуске руками. Задний ход круиз-контроль не работает. И самое важное, что хочется сказать, по трассе эта функция очень удобная. Почему? Потому что на всех подобных видах транспорта, это электроскутеры, это мотоциклы, где вы регулируете скорость правой рукояткой, то у вас, если вы долго едете, а на этих скутерах вы можете долго ехать, там 100 километров, 130 километров вы едете, у вас рука немножко может затекать с непривычки. Например, на мотоциклах это вообще очень серьезная проблема, когда ты едешь на мотоцикле, у тебя вот это запястье просто ломается к вечеру, если ты весь день едешь за рулем. На скутерах все проще, здесь плавнее, гораздо легче нажимать на ручку, но тем не менее, все равно, может быть, кому-то будет это неуютно, если вы долго едете за рулем. Поэтому круиз-контроль необходим на трассе. Вы выставили скорость удобную и просто едете, руки ваши отдыхают, вы просто держите руль, но ничего не нажимаете. И это очень круто. Но в городе это не всегда нужно, не всегда необходимо. Если вы едете с какой-то общей скоростью потока, возможно в пробке, если у вас не получается объехать эту пробку, то вы выставляете там 20 км в час, 10 км в час и спокойно двигаетесь, и тоже как бы руки ваши отдыхают. Но в других случаях в городе это не особо нужно. Вот. И поэтому мне бы хотелось, чтобы можно было отключить эту функцию. Например, если она не нужна, вы ее отключили, если нужна, включили. И этот момент, это самый главный момент, который мне нужно выяснить по этому поводу. Вот, собственно, к чему я пришел при съемках этого видео. Естественно, я еще сам катался пару дней, проверяя это все. И вот единственный момент, который меня смутил, это то, что в городе можно иногда отключать круиз-контроль. По этому поводу я буду выяснять. А вы, исходя из того, что видели, пишите свои мысли в комментариях. Нужен круиз-контроль, не нужен нашим скутерам. И, может быть, какие-то мысли, какие-то идеи, пожалуйста, пишите все в комментариях. Я и мы, наш персонал это все читает. Мы будем думать, как улучшить это все. И вообще, нужно ли это устанавливать на скутере. Все зависит от вас, как всегда. Вот список наших дилеров. Если вы собрались покупать наш скутер, то вы можете прийти, протестировать, пощупать, посмотреть и убедиться в качестве нашего товара. А если вам вломите в магазин, то ознакомиться с ценами, со всеми характеристиками, внешним видом и комплектацией вы можете на сайте skyboard.store. Я вам говорю до свидания, до новых видео. И я, наверное, пойду искупаюсь. Пока.